Я приветствую вас на канале Алмазный край. Все мы проводим на своем рабочем месте большую часть дня. И так важно, чтобы оно соответствовало всем условиям охраны труда и промышленной безопасности. Поэтому на предприятиях с определенной периодичностью организуют специальную оценку условий труда. Как ее проводят и для чего она нужна, об этом мы говорим с заместителем начальника отдела охраны труда по гигиене труда Управления промышленной безопасности акционерной компании «Алроса» Евгением Кудиным. Евгений Геннадьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Евгений Геннадьевич, что такое оценка условий труда и для чего она нужна? В конце 2013 года, 28 декабря, в России был принят федеральный закон номер 426 о специальной оценке условий труда. Он заменил ранее действующий приказ о порядке проведения аттестации рабочих мест по условиям труда. Впервые аттестация рабочих мест по существующим нормативным документам начала проводиться с середины 90-х годов. И к 2013 году, конечно, накопилось очень большое количество необходимых изменений, которые привели к радикальному изменению нормативной базы. Соответственно, практически сразу, в течение месяца, был принят приказ Минтруда России номер 33 об утверждении методики проведения специальной оценки условий труда и принят классификатор вредных и опасных производственных факторов. Соответственно, с начала 2014 года началась работа. Единый универсальный инструмент оценки условий труда на рабочих местах, принятый государством, работодателями, профсоюзами, всеми участниками этого процесса. Как часто проводится оценка на предприятиях и существуют ли профессии или обстоятельства, при которых ее нужно проводить чаще? В соответствии с законодательством есть два варианта. Так называемая плановая спецоценка. И работодатель обязан обеспечить проведение специальной оценки условий труда плановой не реже, чем один раз в 5 лет. У нас в компании «Алроса» 1 января 2016 года был подписан приказ по компании о введении в действие результата. Она проводилась в течение 2014-2015 года. И когда все было утрясено, все вопросы были решены, разногласия все сняты. И 1 января 2016 года был подписан приказ о введении в действие результатов спецоценки. Соответственно, с этого момента и начался этот 5-летний отчет. Соответственно, заканчивается у нас 31 декабря 2020 года. И сейчас идет активная работа по всей компании, на всех рабочих местах компании, для того, чтобы работники у нас вступили в новый 2021 год уже с результатами вновь введенной специальной оценки условий труда. И существует второй вариант, это внеплановая специальная оценка условий труда. В законе ФЗ-426, в 17 статье перечислены случаи, когда проводится внеплановая спецоценка. Это закрытый, так скажем, ограниченный перечень условий. Это ввод в эксплуатацию вновь организованных рабочих мест. Это изменение технологического процесса, замена производственного оборудования, принципиально, радикально влекущее за собой изменение условий труда. Это применение новых материалов и сырья, изменение применяемых средств индивидуальной защиты, получение предписания Государственной инспекции труда. К сожалению, в результате несчастного случая на производстве или выявления профессионального заболевания. Но несчастные случаи – это те, которые произошли в результате воздействия именно вредных условий труда. Очень важный пункт
Преструктуризация предприятия, там, другие наименования должностей, функциональных обязанностей, изменений. То есть объективные изменения, которые происходят, то есть это не догма, результаты спецоценки, но надо понимать, что это достаточно серьезный документ. Существуют определенные жесткие сроки. Как только комиссия по проведению спецоценки на предприятии подписывает отчет, она обязана в соответствии с законом в 3-дневный срок сообщить об этом в организацию, проводящую спецоценку, в экспертную организацию. А те, тоже в установленный законом срок, подают эти данные в единую государственную информационную систему. И после того, как они туда попадают, это становится, принимает форму, так скажем, окончательного документа, фактически закона. И чтобы изменить что-то в этом, необходимо проводить вновь, но уже внеплановую специальную оценку условий труда при наличии для этого четких оснований. То есть, с одной стороны, изменить это можно, с другой стороны, это непросто. Но по нашему опыту это минимум несколько месяцев для того, чтобы, если возникнет такая ситуация и необходимость, это возможно, но это несколько месяцев на проведение внеплановой оценки. Надо понимать, что это еще дополнительные деньги. То есть это уже другие деньги, за которые это надо будет проводить. Компания «Алроса», значит, в этом году был заключен договор для того, чтобы сохранить преемственность, чтобы не было такого, знаете, как, к сожалению, иногда бывает, меняется подрядчик, он приходит и начинает рассказывать, как до него все плохо и неправильно было сделано. Вот для того, чтобы мы в этом году заключили договор на фактически 6 лет. 1 год это проведение плановой специальной оценки условий труда, и на весь срок ее действия, на все 5 лет, с той же самой организацией заключен договор на проведение внеплановой специальной оценки. То есть в течение всех 5 лет они несут ответственность за результаты, отвечают, значит, за ее результаты перед контролирующими органами. Ну и, соответственно, у нас предусмотрено ежеквартальный приезд сюда специалистов. Они специально для этого приедут, как минимум раз в квартал, и проведут эту спецоценку. И те изменения, которые у нас происходят в компании, это ввод новых рабочих мест, изменения в условиях труда, они найдут максимально быстро свое отражение, в том числе как в результатах спецоценки. Ну и, что очень важно для работников, это гарантия компенсации в случае необходимости. Какие аспекты оцениваются при проверке условий труда? Первый, конечно, этап – это идентификация вредных производственных факторов. То есть эксперт аттестующей организации изучает технологическую документацию, проводит визуальный анализ рабочих мест. Обязательно, то есть нельзя провести спецоценку без выезда, без осмотра, без присутствия эксперта на рабочем месте. Значит, потом проводится, значит, измерение вредных производственных факторов, исследования. Вот это проводит только специализированная организация с специализированным оборудованием. Значит, потом происходит, так сказать, анализ полученных результатов. Это уже в значительной степени идет автоматизированная обработка, идет определение классов условий труда по результатам исследований, измерений. Устанавливаются гарантии компенсации в зависимости от выявленных вредных производственных факторов. И что очень важно для работника, происходит определение пенсионного обеспечения. Какие преимущества оценка труда дает работнику и работодателю? Это реальная информация об условиях труда. Максимально возможная, подтвержденная результатами замеров, с учетом мнений работников и профсоюза. Потому что работник однозначно, в законе это написано, имеет право в том числе находиться на рабочем месте и наблюдать за проведением условий труда, давать предложения какие-то эксперту, какие-то замечания делать, дополнительную информацию давать о фактических условиях труда на рабочем месте, особенностях каких-то технологического процесса. Второе, это право дает работнику на гарантии компенсации и льготное пенсионное обеспечение. То есть спецоценка – один из элементов очень важной и большой работы, проводимой в России, это все-таки пенсионная реформа. Это очень сложный момент, и обязательным условием для назначения гарантии компенсации являются результаты специальной оценки условий труда. Ну, конечно, это работнику дает право требовать улучшения условий труда. Значит, и работодатель обязан его выполнять, финансировать, что, в принципе, в компании «Алроса» и регулярно происходит. В свою очередь, что дает для работодателя? Это не игра в одни ворота, то есть спецоценка в том числе и для работодателя дает определенный результат. Это управление издержками, это стимул к улучшению условий труда, потому что чем хуже условия труда, тем выше
значит, тарифы в различные фонды социального страхования в том числе. И это для работодателя это соблюдение законодательства России в сфере охраны труда. Что такое вредная профессия и как подразделяются условия вредности? Значит, существует классификатор, который принят. Плюс есть еще такой документ, значит, руководство по гигиенической оценке факторов рабочей среды и трудового процесса. Вот классификация и критерии. В соответствии с этим документом существует несколько классов условий труда, то есть понятие вредности. То есть первый класс, ну это идеал практически, который недостижим. И вот на моей практике, а я занимаюсь этим вопросом, наверное, с 92 года, но я не видел рабочих мест с первым классом условий труда, так скажем. То есть это, наверное, вот идеальная сказка, к которой стремиться надо, но вот пока никому не удалось. Намного более часто встречающийся второй класс. Ну, мы живем не в безвоздушном пространстве и не в барокамере, так скажем, все равно на нас воздействуют различные, ну, скажем так, что такое воздух? Это взвесь химических элементов, в которых присутствует практически вся таблица Менделеева. Просто все зависит от какой концентрации они там присутствуют. Так вот, второй класс условий труда допустимый. Это, ну, типичное представление, это, наверное, офис, так скажем. Это вот, может быть, какие-то даже, ну, рабочие профессии, то есть, например, какие-то слесаря. Ну, много профессий, которые подходят под допустимые условия труда. С третьего класса начинаются вредные условия труда. И тут градация идет несколько степеней вредности. То есть класс 3.1, так скажем, вредные условия труда первой степени. То есть это минимальная вредность. Профессиональные заболевания не развиваются в соответствии вот с гигиеническими критериями. Класс условий труда 3.2, так скажем, соответственно, высший уровень вредного производственного фактора. Появляются начальные формы профессиональных заболеваний, появляются какие-то производственно обусловленные заболевания, которые являются следствием длительной работы в условиях воздействия вредного производственного фактора, ну, не запредельных, не экстремальных величин, но тем не менее они есть. И это отражается на состоянии здоровья работника, возможно. Третий класс, вернее 3.3, это вредные условия труда третьей степени, появляются начальные формы профессиональных заболеваний и весьма вероятно потеря профессиональной трудоспособности. Класс 3.4, вредные условия труда четвертой степени, это развиваются серьезные тяжелые формы профессиональных заболеваний, возможная потеря общей трудоспособности, выход на инвалидность, вот такой вот уровень. Ну и четвертое, это опасные условия труда, это высокий риск развития острых профессиональных заболеваний, но это вот отравление, вот такие вот. И есть угроза жизни работнику. Если работник вынужден работать в неидеальных условиях, что ему гарантировано в этом случае? Это влечет за собой те самые гарантии компенсации. Это уже идет. По опыту, значит, класс 3.1, там идет, это тоже законом установленные различные вот доплаты и компенсации. То есть это за класс 3.1 идет доплата за вредные условия труда до 4%. Значит, если это класс 3.2, значит, там идет доплата. Ну, там как по нарастанию все это происходит. Доплата за вредные условия труда и дополнительно добавляются дни к отпуску. Там до 7 дней, там, в зависимости от уровня превышения, ну, есть определенный расчет. То есть дополнительные дни к отпуску. Если идет класс 3.3, у нас такие профессии есть, здесь идет, естественно, то, что первые два были, это доплата за вредные условия труда, это дополнительные дни к отпуску, это еще и сокращенная рабочая неделя. Например, это у нас касается работников в подземных условиях труда. У них 36-часовая рабочая неделя. И, естественно, уже идет попадание в так называемые пенсионные списки. В зависимости от профессии, там есть определенный перечень должностей и профессий, который идет к списку 2, это выход на пенсию на 5 лет раньше срока, и список 1, это, например, выход на 10 лет раньше срока. Но вот список 2, ну, типичные профессии, если пример приводить, например, это вот газоэлектросварщик, допустим, кочегар, аккумуляторщик, то есть вот работники, у которых подтверждено спецоценкой работа во вредных условиях труда, и их профессии есть в этих пенсионных списках, соответственно, они уходят на пенсию раньше. Вы уже отметили, что оценкой условий труда сотрудников Алроса будет заниматься привлеченная фирма. Сколько времени это займет, когда будут готовы результаты оценки и сделан полный анализ?
Но закончить мы должны спецоценку, как я сказал, до 31 декабря 2020 года. Сейчас идет на большом количестве предприятий, ну, на всех площадках уже это происходит. У нас в Айхале работает 2 эксперта, в Удачном работает 2 эксперта, в Мирном работает 3 эксперта. Они меняются, заканчивают на одном предприятии, переходят на другое, то есть, ну, чтобы оптимизировать свою, надо же быть, чтобы предприятие было готово их принять, так сказать, чтобы обязательно в это время там проводились какие-то работы, то есть, ну, мы же понимаем, что нет смысла вести в день охраны труда, например, в подземные условия, когда, значит, значительное количество там объектов просто, ну, техники не работает. То есть надо вести, когда она работает. Соответственно, в первую очередь было принято решение проведения спецоценки на наших сезонных объектах. Это в МУАДе, это Драги, значит, Нюрбинский ГОК. Сейчас специалист находится в обсерватории для того, чтобы выехать, ну, в связи с коронавирусом у нас, конечно, внесло коррективы в проведение спецоценки, туда выезжает. Ну, соответственно, потом они будут возвращаться, проводить работу здесь, в том числе на Мирнинской площадке. В Ленск уже выезжали, я знаю. Так что вот работа идет активно. Первоначальные результаты, ну, по мере поступления они будут. Я, наверное, ожидаем, что уже в первых числах октября уже будут появляться первые результаты. Значит, они будут поступать в комиссии по проведению спецоценки в структурные подразделения, их там смотрят члены комиссии, подтверждают, соглашаются, не соглашаются. Если не согласны, значит, формируется протокол разногласий, и дальше документы движения получают только после того, когда будет достигнут консенсус, когда или экспертная организация докажет правоту, или, значит, будут внесены изменения с учетом мнения комиссии, и в печать, так скажем, и на подпись поступают только в том случае, если все разногласия сняты и подписан так называемый нулевой протокол разногласий, в которых, ну, разногласий нет. Евгений Геннадьевич, спасибо за беседу.